Дорогие друзья, я рад приветствовать вас на канале Печь Камина. Меня зовут Александр. Продолжаю знакомить вас с печным и отопительным оборудованием. Сегодня находимся в шоуруме компании Astov, который находится в Воронеже. И хочу познакомить вас с печкой Куб 800. Это такая вот горизонтальная печь-камин с большим панорамным стеклом. Она доступна в нескольких модификациях. Печка может быть как отдельная, так и может поставляться на вот таком вот подиуме. Он же является дровником. Здесь максимальное панорамное стекло для этой линейки печей. Есть принтинг на стекле. Он обеспечивает такой достаточно плавный переход от рамки к стеклу, и печка достаточно органично смотрится в этом формате. Что касается регулировок и самой печи, естественно, это, как и вся линейка печей Astov, это подовая печка, то есть она не имеет колосника, и кислород подается процентов 70 сверху в этой печи и 30% подается снизу. На данной печке есть регулятор горения. Он один отвечает и за систему чистое стекло, и за систему подачи воздуха на горение. Сейчас регулятор находится у нас в максимальном режиме, поэтому мы с вами смотрим такую красивую, достаточно интенсивную работу огня внутри. Давайте поуправляем. Это самый такой, наверное, приятный процесс, когда печка поддается регулировкам и настройкам. Попробую я перевести ее в минимальный режим. Сразу же печка среагировала. Немножечко попробуем. Вот линейка этих печей с прямым стеклом позволяет добиваться очень интересных результатов по дожигу газов, поэтому горение вот такое вот как бы переходящее с низа наверх получается. Я попробую сейчас ее немножечко подрегулировать. Потрясающе горит она на минимальных режимах. Пламя облизывает зуб-отбойник. Он здесь, кстати, так сделан и принтингом закрыт, что его практически не видно. Очень интересная получилась задумка. На задней стенке видны отверстия, они же дожигатели, через них приходит тоже воздух на горение. Попробуем немножечко нашу печку оживить. Сейчас она бодренько должна загореться. Мы не перегружали ее дровами, закинули, растопили и закинули два таких средних полена 30-35 сантиметров. Топка здесь в принципе позволяет 45-50 сантиметров дрова горизонтально закладывать. Это для многих, наверное, показатель, потому что все тянутся именно к большим таким дровам, но здесь у компании Astov дрова откалиброваны, мы можем выбрать разные виды топлива, но в основном это дровишки 30-35 сантиметров. Такая максимальная картинка для вас. Я больше рекомендую использовать печку в номинальном таком режиме среднего горения. Тогда нет нагрузки на нее, она достаточно четко работает. Ну и сама картинка по горению получается достаточно насыщенной. Для чего мы пытаемся ее там погасить, подушить, попробовать поиграться с режимами? Это в основном больше эстетический момент, он многим нравится. Вот видите, как у нас пламя по стеклу расходится, это такие сполохи. Горит она, конечно, замечательно для своих габаритов, но это отличает практически большую часть линейки компании Astov от других печей и производителей тем, что ребята максимально стараются герметично сделать печку и добиться такой интересной игры огня. То, что у меня сегодня получится, возможно, на тестовых образцах еще интереснее моменты есть по горению, но мы регулируем, так скажем, максимально приближенных условиях к боевым, так как вы сможете регулировать ее у себя дома или
на объекте, когда вы сдаете печку заказчикам, это больше для монтажников, можно показать. Прошу обратить вас внимание на то, что сейчас задняя стенка немножко подкоптилась, но это говорит о том, что мы не сильно разогревали печку, она еще не прогрелась, и температура в топливной камере не слишком высокая. Естественно, вермикулит очистится, будет чистенький, красивый, хороший. Очень мне нравится, как она управляется, прям просто шикарно. Хороший аналог любым европейцам, причем за весьма реальную стоимость. Да, ребят, хочу обратить ваше внимание на то, что кубик, он не имеет, как печки серии R, там конвективных больших кожухов, поэтому при монтаже следует на это обращать внимание, потому что температуры будут на боковых стенках несколько выше. Хотя вот, пожалуйста, боковая стенка 34 градуса у меня показывает. На задней стенке замерим 25. Практически еще холодная печка, но это с учетом того, что, в общем-то, мы ее только-только зажгли. И поэтому еще пока можно спокойно дотрагиваться. Печка еще не сильно разогрелась, но температура на ее стенках будет выше, чем на линейке печей R или на линейке печей F, которые уже были в наших обзорах. Вот такая магия огня от компании Astov. И замечательная печка Куб 800. Для заказа вам можно перейти по ссылке внизу видео. Я на этом с вами прощаюсь, потому что это такой кратенький обзорчик. Здесь наша задача была продемонстрировать вам потрясающую герметизацию и игру огня. Я с вами прощаюсь. Всем пока. Ставим палец вверх, жмем колокольчик.